150 терских казаков вместе с пензенским горожанином Николаем Ашимовым захватывают заброшенный египетский форт на берегу моря и основывают там колонию-крепость. Имя этому месту они дают громкое «Новая Москва». Передаем привет Сергею Семеновичу Собянину. Где же находится эта Новая Москва, новая русская колония на нейтральной территории? Она расположена прямо напротив самого узкого пролива, ведущего из Красного моря в Индийский океан. На другой стороне пролива – хуситы, терроризирующие мировую морскую торговлю. Стратегически важное место. С противоположной, африканской стороны и находится Новая Москва – место, подходящее для военно-морской базы, которая позволит контролировать значительную часть морской торговли. Подписывайтесь на наш телеграм-канал, ссылка в профиле.